Потерял боец кисет. Заискался. Нет и нет. Говорит боец, досадно. Столько вдруг свалилось бед, потерял семью. Ну ладно. Нет, так на тебе кисет. Запропастился куда-то. Хвать, похвать. Пропал и след. Потерял двор и хату. Все, на свете и кисет. Без кисета у махорки вкус не тот же. Слаба. Вот судьба, товарищ Теркин. Теркин, что там за судьба? Так случиться может с каждым, возразил бородачом. Не такой со мной однажды случай был, и то молчу. И молчит, сопит сурово, кое-где привстал народ. Из мешка из вещевого Теркин шапку достает. Привезли меня на танке, начал Теркин. Сдали с рук, только нет моей ушанки. Непорядок, чую вдруг. А девчонка перевязку нежно делает, с опаской. И, видать, сама она в этом деле зелена. Молвит, шапки вашей нету. Я вам шапку дам свою. Наклонилась и надела. Не волнуйтесь, говорит. Сколько в жизни всяких шапок я носила. Уже не счесть, но у этой даже запах не такой какой-то есть. Дорога быть, сука, к память. И еще сказать могу по секрету между нами. Шапку с целью берегу. Вдруг в один прекрасный вечер и случится разговор. Разрешите вам при встрече головной вручить убор. Потерять семью не стыдно, не твоя была вина. Потерять башку обидно, только что ж, на то война. Пережить беду старуху, в кулаке держать табак. Но Россию, мать старуху, нам терять нельзя никак. Сколько жить еще на свете? Год или два, или тысячи лет? Мы с тобой за все в ответе. Тот-то брат, а ты кисет.